Здоров, надои коров. Привет, овощи, мне очень скучно сидеть на своем черном фоне, поэтому я приперлась к вам, чтобы сидеть на оранжевом фоне. Это персиковый! Значит, ты согласна, что ты овощ? Овощи. Я злюсь! Ты ведь любишь своих сородичей? Ага, помню тот раз, как Женя съел клубнику. Я, конечно, такого поведения ему не простила, поэтому... Что ты делаешь? Не надо. Я даю тебе 5 секунд, перестань. Поверить не могу, ты избавила ее от меня. Пойдем обниматься. Я хочу быть попой Ким Кардашьян. Но жизнь жестока, и теперь я просто пони. А еще лучше в пони-креаторе. В 2D. Окей. Я все равно не считаю эту книгу какой-то офигенной. Ну подумаешь, Звездные войны, я все равно не считаю их интересными. Ты чё? Ничего. Котлета через плечо! Короче, прикинь, сковородку нашла. Сына, офигеть, ты на нашей студии нашел сковородку. Тебе респект большой. Я свой антисептик третий день не могу найти. Прикинь, скороговорку нашла. Сложная вещь. Сейчас расскажу. Угу. Карман с переподвыбрыда. Подожди. Карман с переподвыбрыда. Не так. Карман с переподвыбрыда. Карман с переподвыбрыда. Карман с переподвыбрыдом. Извини, не расслышал. Так, что говоришь? Карман с переподвыбрыдом? Как? Пи-пи-пи-пи-пи-дастер. Пи-пи-пи-пи-пи-дастер. Пи-пи-дастерю я всех. Срочные новости! Вы все были рождены женщиной! Я сам недавно узнал! Прикиньте, в каких я шоках! Вот знаете что? Меня никогда не интересовал противоположный пол. Вот знаете почему? Потому что для меня противоположный пол — это... потолок. Здрасте! Сегодня я буду проводить рум-тур по холодильнику. Вам интересно? Мне тоже. Ты пук, а я лягушка. Эй, я не понял. Почему ты лягушка? Я тоже хочу... Я лягушка. Я жужу-жужу-жужу-жужу. Пешеход перехожу. А ну, стойте-ка, погодите-ка, погодите-ка, стойте-ка, стойте, остановитесь. Я вам сказала стоп, плиз. I'm sorry, but who are you? Тетя Вдохновение. Я вас знаю. Откуда? Вы меня придумали? Ты кто? У меня пока нет имени, но вы можете называть меня Редиска. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Алло, мне нужна Редиска. Извините, но бесконечный запас редисок закончился. Перезвоните позже. I'm coming home. Tell the world I'm coming home.